За последние несколько дней, начиная с субботы, в больницу Мечников было доставлено 11 человек. На выходных 6 человек и только сегодня, в понедельник 22 числа, 5 человек. В основном это раненые, которые доставлены из Маринки, Авдеевки, с тяжелыми черепно-мозговыми ранениями, с тяжелыми торокоабдоминальными ранениями, ранениями верхних и нижних конечностей. Преимущественно это минно-взрывная травма. Большая часть пациентов находится в тяжелом состоянии. Четверо из них были госпитализированы в реанимационное отделение. Один из пациентов находится сейчас в нейрохирургической. Операционной. Мы ощущаем то, что количество раненых не уменьшается. Вот. Исходя из этого, мы можем говорить о том, что действительно боевые действия проводятся достаточно интенсивно. Основная масса э, раненых э, получили вот такие осколочные ранения конечностей с осколочными с переломами костей. Это кости э, голени. Практически они представляют... У себя сплошные осколки, то есть это кости голени. Есть ряд методик, которые позволяют даже справляться с подобными переломами. На передовой хирурги передвижных госпиталей, которые оказывают первую помощь, оказывают ее очень грамотно и доставляют к нам больных в состоянии оказания очень грамотной и первичной помощи, благодаря чему мы можем этапно, спокойно вести дальнейшее лечение этих пациентов без какого-то оврала. Выбросило и все. Поломался немного. Серьезно ранение? Ну, поломал, где поломал там. не были повреждения. Сколько? Вот вон, вот, все. Нет, так, террорист самоходное орудие. Вы добровольцы пошли в армию, Добровольцы. Почему? Потому что это моя страна, моя держава, мои дети.